אתם זורקים אבנים? דני, אני משכה אותך. Почему же огонь так завораживает? Человек готов бесконечно смотреть, как горит огонь. Я надеюсь, что вместе с этими огнями, с этими кострами уйдет мое смятение, уйдет моя боль какая-то. Хотя от чего это все происходит? Дела семейные. Все будет хорошо. Я даю себе установку, что как только догорят эти костры, вместе с ними уходит моя тревога, уходит с ними все плохое, что было, и начинается еще один этап моей жизни. Очень хороший этап моей жизни. Да будет так.